Терял. А мы все это потеряли. Помните, как в детстве нас будили? Нет, не то чтобы будили. Мы сами просыпались за минуту до того, как нас должны были разбудить. И вот ты лежишь такой, а лето тебе немного, в классе в шестом где-то. Ты лежишь и как бы ну, спишь и не спишь. А за окном зима, утро, темно, холодно. И вот ты лежишь и слушаешь, как кто-то ходит по квартире, гремят посудой, включают, выключают воду, хлопают холодильником. И ты думаешь, ну вот они занимаются своими делами, а про меня забудут. Я так и останусь здесь лежать. А потом понимаешь, не забыли. И они идут тебя будить. А идти-то недалеко, но за это время ты успеваешь сделать свое самое жалостливое лицо. Вот, вот такое вот. Лицо, как будто ты спит ангел, и будить его нельзя, а то улетит. А они зашли, не посмотрели на лицо, не посмотрели то, что у тебя крылья за спиной сложены. Просто включили свет и ушли. И этот свет на тебя так обрушится. Веки вроде бы закрыты, но он все равно же проникает глаза, и все это на тебя навалилось. Обои. Полированный шкаф, на нем еще следы твоих пальцев и царапин. Лампочка в нем отражается. Тут письменный стол, а здесь окно, оно в шторке не до конца завешено. И там ты видишь, что на улице зима, утро, темно, холодно. И так хочется в этот момент сказать, мамочка любимая, а можно я выключу свет и оденусь в темноте? Или нет, знаете? Как же я мог забыть? У нас же первых двух уроков сегодня нет. Или знаете, вот, вот так вот. Ой, что ты меня же... Ой, ты ничего не говоришь. Нет, ты встаешь и идешь умываться. А чтобы пройти в ванную, ты проходишь мимо кухни. А там сидит и пьет чай бабушка. Любимая бабушка. И так хочется подойти к ней и сказать. Бабушка любимая, а ты можешь не пить так да, громко чай? Я ведь умру от этих звуков утром, зимой. Но ты ничего ей не сказал. Нет. Ты просто зашел в ванну, а там все блестит, это так светит на тебя. Ты так открыл кран. И вот, вот так вот стоишь. Ну, они же должны слышать, что ты что-то с водой делаешь. И вот стоишь. Потом так руку намочил, так и пошел одеваться. И вот тогда, да, когда ты начинаешь одеваться, настает, наверное, самый замечательный миг, самый чудесный. Ты так одеваешь одну штанину, начинаешь одевать вторую. И так и сами. И вот ты сидишь, как будто бы нет тебя. И нехорошо тебе, и неплохо. Вот так поставили тебя, и прожил бы так всю жизнь, слава тебе, Господи. Но тут на тебя из зала кричат, а да ну-ка быстро, и ты быстро начинаешь одеваться, весь оделся. Идешь на кухню, допиваешь уже остывший чай, съедаешь пару бутербродов и идешь в коридор. Одеваешь так ша медленно, так неохотно, так одеваешь Одеваешь куртку тому ну, или пальто. А еще она плотная, и рукава вот так вот нельзя сделать. И вот ты стоишь, взял портфель взял и смотришь. А потом все это поставил и начинаешь обувь одевать. А ботинки еще такие мокрые, на них еще полоски такие соленые. Ты же свечу вечера не помыл, не поставил сушить. И штуки такие холодные, скользкие. Ты с этим справился. Ты все это одел, взял свои вещи и вышел в подъезд. И вот ты выходишь дверь такая большая, тяжелая, пружина еще такая тугая. И ты вот открыл так дверь и смотришь. А там зима, утро, холодно, темно. Где-то там вдалеке школа. И там еще дальше четыре года учебы. Да только где они все?